Жили-были на полянке Светиков 12 я. Это как у нас семья, очень близкая родня. А цветочная полянка на опушке на лесной, на планете 3/9, под жемчужной радугой. Речка, лес вокруг волшебный, между бирюзовых гор. Воздух сладкий и целебный, глянь куда, везде простор. Та планета вся живая, почему? Да потому, сказки все здесь сочиняют, говорят по одному. На едином языке вся планета, люди и цветы, и зверушки, осенью, зимой, весной и летом разговаривают даже каменюшки. Это сказка про 12 цветочков, что любили и мечтали, как люди, про 12 разноцветных росточков. Все как было, все как есть, все как будет. Маму Цветик звали Ромашка, папу Цветик Васильком величали. На планете этой каждая букашка Василечка с Ромашечкой знали. Старший сын — лучистый подсолнух. Он по лучикам с солнцем дружил, с медвежонком по имени Плюх и с мальчишкой, что рядышком жил. Следом лилия в юбочке белой, в ручеечке в заводе цвела. Лилия была самой смелой, день-деньской цвела, белым-бела. Лилия водицей омывалась, помогала маме младших питать ей. Вечно лилия смеялась, улыбалась, смехом всех учила взлетать ей. Да, не удивляйтесь, ребята, все цветочки умели летать ей. От рассвета порой и до заката им бы только в игры играть ей. Третьим братом цвел колокольчик, звонкий, озорной, мелодичный. Голос колокольчика звончий, словно соловей пел по птичьей. И от песни этой животворной даже камни улыбались, добрели. И добрел от нее тигр горный, и в пустыне пели свирели. Следом сестры фиалки прекрасные, цветочки, близняшки, девчонки. Они же Анютины глазки любили играть с медвежонком. А шестым братом шел одуванчик, воздушный мечтатель с огнем. Сильный ветер и даже ураганчик признавали равного в нем. Седьмая сестрица душица, или матрешка, сестра. Ее аромат, как зорница, согревал, как пламя костра. Восьмой цветик, волшебный восьмицветик, дар имел мечту проявлять и мог светить, как солнышко светит, мог придумать то, чего не может быть и. Следом роза красотою сияла, отдавая красоте всю себя. Роза красотой озаряла мир вокруг, гармонично любя. Самой младшенькой была доченька Календула, златовласая с веснушками и с веселыми конопушками. В ней была такая сила, все и всех она любила, могла спящих разбудить, тех, кто умер, оживить. Эх, ра, еще ра, идет сказочка у нас. Как-то раз, и много раз, и еще много-много раз. Василек с Ромашкой, лилия, подсолнух, колокольчик и фиалки, одуванчик и душица. И мальчишка-друг, медвежонок Плюх, восьмицветик роза и календула-сестрица. Становились все кружком, друг для друга открывались, поднимались над лужком, от земельки отрывались, хороводились ветрами, фантазировали вместе и парили с облаками. В небе вместе интересней, во порыве воедином песни и частушки пели, веселились целым миром,
выше, выше все летели, и могли они кататься даже на комете, словно на лошадке в космосе парить, вместе сотворить планету и лететь к планете, и планету, и друг друга по пути любить. На планете в сказке этой времена не знали горя, на планете вечно лето и свободные мысли море, и сияет там звезда, и живая там вода, светит солнышко там три, и снаружи, и внутри. Без начала и конца вся 12 я цветов превратились во творца целых сказочных миров. Сотворец мальчишка, во сердечке книжка, кристаллический малец, тут и сказочки конец. А кто слушал, молодец.